Всем привет, ребята, и вы на канале Толкубока Лайф. И сегодня мы будем играть в сериал «Бедная жизнь». Да, сериал «Бедная жизнь». Начинаем. Уже утро. Можно вставать. Так, что? Стоп, что? Что? Где наша картина, которую я рисовала? О нет, ее кто украл? Ее что, украли? Где моя картина? Здесь ничего не пропало. И тут, так. Ага. 30 токенов. Где моя картина, которую рисовала? Очень долго. Мама, где вы цепляетесь? Доча, смотри на стену. Что такое? Да картины тут нету. Мама. Ой. Мама, ты все-таки сюда занесла в тело. Да? Да. Я так переживала. Какая ты, мама, сегодня странная. Побежи, чувак, со мной. Не хочу. Ну ладно. Тогда сама пойду. Вот, повесил. Типа, она уже сходила и повесила. Ну все. Так красивее. Моя любимая картина, как я долго рисовала. Когда мне еще все было. Краски были. Все остальное. Ну ладно, раз мы уже так проснулись, сейчас сколько время? Я не знаю, мама, сколько время. Здесь телефонов нету вообще-то. Сейчас по телевизору посмотрю, тебе показала. Так. 9 утра. Ну, рано. Угу. Я уже спать не хочу. Из-за того, что ты какая-то странная, я резко проснулась и спать не хочу. Да, я тоже уже спать не хочу. Давай умываться и пойдем сейчас кушать. Угу. Пойдем. Только мама какая-то сегодня странненькая была утром. Я даже то, что мы неделю назад с мамой туалетную бумагу потеряли. Я еще неделю назад это было. Я еще это помню. Мама, а ты помнишь, что было неделю назад? В понедельник. Да, помню. Ну и что же? Мы потеряли туалетную бумагу. Ты знаешь это? Да, я же вообще ничего не забываю. Ладно. Пошли умываться. Пошли. Ти-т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 и. Моем голову, оп, и прыгаем сюда. Все, купайся. Я пошла. Только не закрывай дверь, только эту закрою. Угу. Ля-ля-ля-ля-ля. Так, ладно, еды вообще нет. Приготовлю только для дочки еду, и все. Хотя сварю нам картошку тут. Точнее, пожарю картошку. Би-би-би-би-би-би-ка. Поехали кататься. Где наш компотик, наш любимый компотик, который мы варили.
поставлю. Так, это ей. Это мне. Это ей. Это доченьке. Папи. Там друг друга. Все, буду ждать. Мам, я помылась. Молодец, сиди кушать. Нифига себе, какой у нас завтрак сегодня. Да, только еда вообще... Еда вся заканчивается. Папи. Там. Да-да, по пятам, по пятам. Все, приятного аппетита тебе. Спасибо, тебе тоже. Спасибо, мама, было очень вкусно. Не за что, доченька. Посуду знаешь, куда ложить. Все, я пошла. Нужно убрать постельное. Папи, там друг за другом ходят. Да там в моем телефоне спроста не подобрать пароли. Моему сердцу что ли спроси. Папи, там друг за другом ходят. Ну все, убрался, пойду. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Убрала? Да, убрала. Посижу. Ну, посиди. Так, Свет. Надо тебе, Свет. Да, буду рисовать. Положи, пожалуйста. Хорошо, чтобы рисовать. Вот, рисуй. Угу. Папи, там к моему подобрать пароли. Так. У нас ничего нету, может быть, мне сделать тут ремонтик какой-нибудь. Пойду. Ну да, мы такие уж и бедные. Ладно, пойду схожу. Фонтанчик. Соберу грибочек. Ой, помидоры соберу. Круто. Помидорчики появились. А попробую, как я грибочки посадить. Получится ли? Вдруг у меня реально грибы вырастут. Не получается. Ну ладно, скорее всего будет. Попробую из помидора вырастить помидор. Не вырастает. Прикол. Ну ладно. Вот эти грибочки можно кушать. Сегодня нужно приготовлю. Все равно у нас они растут. Ну и вот, считай, бесплатная еда. В смысле? Что там такое творится? Простируется. Ладно. Крикнем, что они там делают вообще. Эй, мальчишки, вы что там делаете? О, тетенька. Да, тетенька. Мы бежим, все, только не вызывайте полицию. Угу. Не собиралась вообще какую-то полицию вызывать. Ладно. Странное какое-то все. Что там дымится? Масло, кастрюльчик.
Папитам. Да где другие входим, где ты там не подавишь пароли. К моему сердцу штали. Круто поедет. Ой. Так, что там у нас на чердаке? Фу. Фу, пыль там. Какая пыль. Блин, что бы мне здесь сделать? Даже не знаю. Ничего делать не буду. Блин, я забыла. Я же на работу вчера устроилась. Сколько время? Фух, 10:20. Потому что мне в 11:00 надо быть там. Так, ну собралась, да? Да. Надо сумку взять. Все, пойду все равно зарплату сегодня получу. Я пойду. Типа уже 10:57. У него действительно начинается работа. Надо все бежать. 3 минуты осталось. Да где она? У нее через 3 минуты работа начинается. Если она в 11:00 не будет тут, я ее убью и уволю. Здравствуйте, а я уже тут. О. Ну ладно. Молодец, успела. Так, на кепку. И работай. Я пошла. Кстати, сегодня соберешь 50 токенов. Точнее, 60 токенов. То я тебе дам зарплату. Точнее, зарплату за эту неделю уже. Знаешь, сколько токенов? Точнее, за эти 2 недели. Знаешь, сколько токенов? Сколько? 1, 2, 3, 50 токенов. За 2 недели. 50 токенов за 2 недели. Ну да, это пока что. Хорошо, все, я пошла. У меня выходной. Опаньки, опаньки, опаньки. Угу. 50 токенов мне нужно заработать, поэтому... Ой, 70 токенов. Теперь ждем всех. Так, все. Ну что, ребят, будем покупать. У нас с вами всего 40 токенов. Вообще-то 20 токенов. А, ну да, у меня 5, у меня 5, у меня 5, у меня 5. Вот, у нас все равно 20 токенов. Я быстренько разменялась, бегала по пятеркам, ну, по десяткам, и пятеркам. Так, давайте купим чипсы. Так, что? Купим чипсы, да. Сейчас я приду, ребят. К моему сердцу, что ли? Тут нет пакетов. Пакет платный. Пакет платный. Извините, спасибо. Давайте берем чипсы. Нам 7, 4. Ой, ребят, ну... Сынок, пошли домой. Ребят, не может. Ну пока. Пока. Ладно, иду, мам, подожди. Ребят, он 5 рублей свои оставил. Ну ладно, пофигу. Вот, купим это. Давайте еще попить нам. Сок. Это выходит аж. Так, да. 3 стаканчика. 1, 2, 3. Каждый берите по стаканчику себе. Возьми мой сок этот. Здрасте. Мы нальем сок нам. Окей. Тебе тоже надо наливать сок. Так, 3 сока, 5 токенов. Угу. Чипсы 4 токенов. Что у нас за токен есть? О, за 1 токен 1 креветка, ребят. Бери. Ой, я их приготовила, чипсы. Вот я как раз здесь на 3 части поломал.
Вот он пакет. О, спасибо, смотрите. 3 сока за 5 токенов. Потом за 4 токена чипсы. За 1 токен креветочки. Это уже 10 токенов. Ну, слушай, 10 токенов осталось. Давайте возьмем одну пиццу. Она стоит 2 токена. 2. Значит, возьмем 3 пиццы. 2, 2, 2. Это 6. Еще 4 токена. За 4 токена вы можете взять клубничное молоко. Как раз по стаканчикам. Либо сок. Ага, спасибо. Давайте возьмем клубничное молоко. Все, пошлите. Вот 20 токенов. Угу, молодцы, все посчитали. Да, потому что я умная и все посчитала. Вот ты кто. Сам ты такой, ну, ты ж красная шапка. На тебе, ау! Все, ребят, пошлите кушать. Да, пошлите, давай мне пакет. Бежали, скорее жрать еду. Сегодня я вернусь с ним домой. Все. Кушать. Здравствуйте. Кепка с сосисками. За сосисками пришел, да? Как, вы угадали? Не знаю. Я гадалка. Надо перекаться вас. Да, за сосисками так. Что мне надо купить? Мне нужен целый мешок. Чтобы что-то купить на 10 токенов. Нет, мой дорогой, нельзя мешок для тебе. Ну ладно. Сигнал. Так. Возьму стаканчик. Туда мы ложим. Надо сосиска мне. Не помещается. Ну ладно. Берем сосиску. Выкинем. Пойду пакеты искать. Здравствуйте. Вот здесь пакеты. Вы можете продать вот такую корзину за 5 токенов. Давайте, я на кассе оплачу там. Там и надо оплачивать. Хорошо. Так, 5 токенов плюс 1 токен. Это уже 6 токенов. Да. Сейчас осталось 4 токена. Можешь купить чипсы за 4 токена? Ну ладно. До свидания. До свидания. 9:00. Я пошла проверять. Ну что, 60 токенов? Тебе 50. Спасибо. Все, давай покупать будешь что-то? Да, буду. Конечно же буду. На 20 токенов буду. Как в прошлый раз я буду все покупать. Только без помидор. Огурец раз, огурец два. Потом раз, потом два. Чипсы. Раз, чипсы два. Так. Угу. Вот так. Набор для маникюра. Очки. Набор силиконовых патчей и шезлонг для дачи. Что такое с деньгами? Все? Угу. Стоп, почему у меня 30 токенов осталось? Это тебе. И это тебе. 2 токенов? За что? Я
вообще-то за то, что приходишь, не опаздываешь. Уже вторую неделю не опаздываешь, поэтому вот так вот. Ну, понятненько. Тенту сентлою. Бинги-бинги. Буга-буга. Светлый майор. До свидания. До свидания. Сейчас приду домой. Дочка так обрадуется, что я каждый день приношу всяких вкусняшек домой. И боже, тогда она вообще радуется. А потом ей начну приносить клубнику, персики, авокадо, лимоны, всякие дорогие блюда. Точнее, фрукты. И она так обрадуется. Дочь, я дома. Я опять вкусняшки принесла. Опять вкусняшки. Интересно, какие же еще вкусняшки? Привет, мамуся. Привет. Лампочку. Ну что ж, давай распаковываться будем. Шейк. Я не знаю, что такое шейк, но просто будет шейк. Смотри, дочка, у меня 50 токенов и еще 30. Итого у нас с тобой 80 токенов. Почти 100! Вау! Да-да, вот так вот. Мы с тобой живем богато. Морковки. Сосиски. Помидоры. Хлеб. Рыба. Яйца. Да, ананас. Это лимон. Это блинчики. Это варенье. Это котлетки. Это хлебушек. Это чипсы. Сосиски. Опять огурчики. Нифига себе, сколько у нас еды. Хорошо теперь. Ла-ла-ла-ла. Еще забыла семена для помидор купить. Ну ладно, уже куплю. Так, сегодня у нас пятница. В понедельник куплю, значит. Сентлей. Майорк. Буку-буку. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Все. Так, ладно, закрывать это не буду стучать. Ну что ж, будем кушать. А как же без еды? Ну ладно, садись, будем сейчас кушать. Блинчики. Давайте я пожарю котлету. Хорошо, с яичком. Не яичко, просто пожарь мне. Хорошо. Все, пусть яичко жарится. Так, вот твоя тарелочка. Так, вот тебе яйцо с помидорами. Кушай. Сейчас компотик налью. И потом спадки, поняла? Поняла. Давай я буду кушать. Ой. Все, давай посуду ставим. Все, спать теперь, поняла? Ага. Пошли. Я свечу, не бойся. Здесь у нас света нет, поэтому поставлю лампу. Вот тут поставлю. Все, чистить зубки. Угу. Тик-тик-тик.
Фу. Это вы не видели, что произошло? Так, я все помыла. Почистила зубки, помылась. Теперь давай, я помылась, теперь ты мойся. Свет оставляю. Мойся. Ой. Да блин. Свет оставляю. Моешься. Моешься. Так. Ну, теперь можно расстелить кроватками. Хватит перелазкаться, вылезай. Давай сюда. Вот. Все, ложись спадки. Завтра одежду поедем покупать. Ура! Спокойной ночи. Спокойной ночи. Точно крапит. Сколько вообще время? Боже, 5 утра. Ладно, пойду спать. Типа, кстати, вот. Светло. Вот, 9 утра. Как всегда, встаю в 9 утра. Ну ладно. Пойду быстренько умоюсь. Почищу зубки, точнее. Так. Все, почистила зубки. И далее, вот когда она так вот делает, открывает рот и удивляется. Это значит, что она зевает. Буду готовить ей завтрак моей маленькой принцессе. Пожарю ей блинчик с голубичкой. Сама кушать не буду и скажу, что я его покушала уже. Уже покушала. Сама кушать не буду, буду экономить еду. И экономить денежки. Вот так вот. Моя солнышко сейчас покушает. А я сама просто пью компот немножечко. Такой божественный. Доченька, просыпайся, уже 9:20. А? Что? 9:20. Ну ладно. Сонечка, пошли умываться. Будешь. Иди умывайся. Хорошо. Да, ну уже там 10 минут. Ой, еще я иду. Там 10 минут полёскалось. Ты уже почистила зубы? Да-да. Какой крутой завтрак, офигеть. Ты вообще ванце готовила просто помидор тухсый. Ну, это было раньше. Сейчас мы немножко разбогатели. И можем позволять себе это утром кушать. Поэтому кушай. А ты покушала? Да, а что ты кушала? Я кушала рис. Ну ладно. Я люблю варенье сначала кушать. Потом блинчик. Спасибо, мамочка. Было очень вкусно. И на мою тарелочку. Все, поехали одежду покупать, но на 30 токенов. Поехали.
Так, свет везде выключу. Это просто так утром светит. Ну что, пошли. Типа они идут. Мама, где ты работаешь? Вот в этом магазине. А мы идем вот в этот, через дорогу. Мама, я видела, когда была на улице гуляла, я встретила одну девочку, у нее был телефон. Мы видели тут магазин очень крутой. Там одежда. По субботам скидки. Скидки по субботам. Приходите к нам. Покупайте. Скидки по субботам. Приходите к нам. Покупайте скорее. Здравствуйте. Скидки у вас. Да. Куколочка, что ты сказала? Пошли, берем пакетик на 300 кило твоя будет закупаться. Да блин, не могу взять пакет. О. Мама, я себе хочу. Так, на 20, на 10 токенов пока что выбирай. Все по 3 токена. Значит, 3 одежки бери. По 3 токена. По 3 одежки. Хорошо. Ну, вот это или вот это. Померю, какая мне лучше подходит. Пижамочка. Или просто бегать желтенькая и зелененькая. Мне кажется, зеленая. Но мне тоже доказывается, поэтому я возьму себе зеленую. Так, 3 токена. Клубника. Мне больше ничего не нравится. Только это нравится и все. Ой, дядька меня забрал. Мне, это какой-то нарядный костюм, поэтому мне не нравится. Может, с штучкой. Ну, с штучкой я его все возьму. А этот матический. Он у меня красивый. Бери еще одну одежду. Ну ладно, возьму эту за 3 токена. Все, у тебя уже 10 токенов. Тебе тетя будет еще должна 1 токен. Ну ты скажи, что можно купить за этот токен? За 1 токен можно купить бантик. Бантик. Круто, спасибо, что сказали. Сонечка, выбирай себе бантик. Зелененький или розовенький. Зелененький. Розовенький. Бери себе 2 бантика. Как раз будет оставаться еще вот уже 10. Вот 11 токенов. Если я тебе буду 9 токенов, 3 одежки. Покупайте за 3 рубля. Так. Фух, надо себе мне... надо пижаму себе взять. Вот эту пижамку возьму за 3 рубля. Давайте бантики пока что подержишь в ручках. Подержу я. Так, мне вот эту пижаму за 3 токена. Потом вот этот топик хочу взять, попробовать. С топиком, майку с топиком. Ну да, то он нормально носить. И еще какое-нибудь платьишко. Там прогуляться. Там зеленое мне подойдет больше. Или розовое мне подойдет больше. Если мама тебе лучше пойдет вот это вот полосатое. Ну нет, мне кажется, она какой-то не такое. Вот это на работу можно носить. В принципе. И можно. Ну и вот это какое-то мне нравится. И вот это вот мне нравится. Но не для моего возраста. А вот это платьишко на работу. Сегодня же за 3 токена еще прическу делают. Поэтому вот я беру так вот. Ну, может мне еще одну одежду за 3 токена взять. Какую-нибудь. Я уже взяла 2 одежки, надо еще одну. Ну возьми вот эту вот одежку, мама.
Ладно, возьму, в ней поеду уже. Все, тетя, давай 20 токенов. Язык, 20 токенов, тетенька. Давай. Все, спасибо, до свидания. Хорошего вам дня. Вам тоже. Не пошли нам по 5 рублей сделаем. Мне сделал, короче, я сейчас сделаю не прическу, посмотрим. У тебя, Сонечка, хорошая прическа. Тебе прическа делать не надо. Мне нравятся твои волосики. У меня в детстве тоже такие. Блин. Ну, я их выпрямляла. И это стоило, знаешь, сколько много денежек. Сонечка. Ты еще когда тебя не было. Чтобы пойти в парикмахерскую. Сегодня показали во всех магазинах парикмахерских торговых центров скидки. Вот парикмахерскую пошли, но самая близкая, самая дешевая всегда. Вот у меня 10 токенов есть. Здравствуйте. Здравствуйте. Могли бы мы записаться на прическу вместо я? Ага, как вас зовут? Как к вам обращаться можно? Виктория. Виктория, добрый день. Добрый день. Мне хотелось бы сделать прическу себе. Ну, там, укладочку, покрашивание, может быть. Мне кажется, к вашему лицу у вас светлые волосы, светлые брови, светлые реснички. Типа вот там белые реснички. Ну да. Поэтому покрашивание делать не буду. Просто мне прическу какую-нибудь сделать бы. И... Да, просто прическу. Хорошо, но сегодня все прически по 10 токенов. С вас 10 токенов. И ждите. Пока там девушка выйдет. Хорошо. Вот, до свидания. Ой, до свидания. Я пошла. Идите. Здравствуйте. Мне прическу. Да, я знаю. Так. Кулер с водичкой. Круто. Я пойду ждать. Прочитаю про него стоит себе. Точнее, книжку. Здравствуйте. Присаживайтесь на любое кресло, но не на то. Посмотрите, какие прически. Сейчас буду пультиком все переключать. Типа там кнопка такая. Пип. Нет. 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 Здесь русские прически. Хорошо. Нет. Попробуем. Давайте попробуем вам это сделать. Хорошо. Вот. Ну, мне нравится. Давайте что-нибудь еще.